Есть 25 дней. Efendim Hasan. Müsaitim. Спасибо. Geliyor. Это торговый центр, Беля. Не похоже на базар. Вот он. Ты думаешь, тут будет дешево? Боятся террористов. А? Чё? Чё? Фальшивка или нет? А тут все фальшивка. Ты думаешь, тут будет дешево? 289 лир. 40 евро джинсы. Говорил тебе, туда надо ехать. Че ж тут Рома закупает, интересно? Беля, это наш Блауталь-центр. Это не Блауталь-центр, а который новый построили, да, такой же. Точно такой же. Как он называется? А? Такой же, там такие же, видите.
приехали Балани, Террацентр. Торговый центр так называется. Чем-то он похож на наш германский. Или германские похожи на него. Ну тут хорошо, прохладно, климатизировано все, прилично. Выглядит все прилично. Да, Бель, своими деньгами тут, наверное, будешь пробуксовывать. Ты с камерой там. Я потом это Леша буду, не переживай. Сколько ты? 5000 сняла? 10. 10. Ботинки. Прикольные. Кто тут у них в плащах ходит? О, такое платье хочу. Круто. Это что? Ценник. Что там увидели? Интересно.
Tausend 100.